أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Рассказывая о благословенности священного Корана, Хазрат обетованный Мессия мир ему в одном месте изрек: изобилие и благословения священного Корана будут продолжаться вечно. В каждую эпоху это будет явно и блестяще, как это происходило в эпоху посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: да, это правда, что большинство мусульман забросили священный Коран, но тем не менее свет и благословение и его влияние навсегда живы и всегда новые и новые. И для подтверждения этого я ниспослан в настоящее время. И Всевышний Аллах всегда в нужное время воздвигает своих слуг для его, священного Корана, защиты и поддержки, потому что Он дал следующее обещание. Воистину, это мы ниспослали напоминания, и воистину мы хранители его. Одним словом, в настоящую эпоху Всевышний Аллах ниспослал истинного слугу посланника Аллаха Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, для распространения и сохранения священного Корана. Всевышний Аллах научил его таким знаниям, которые были скрыты для других людей. Посредством него Всевышний Аллах раскрыл источник благословений священного Корана. Цель его пришествия заключалась в том, чтобы установить руководство священного Корана во всем мире. Однако, к несчастью, так называемые богословы противостоят его цели с момента его пришествия. Они не желают слушать разумные вещи и доводы. Они вводят простых людей в заблуждение. У них самих нет глубоких знаний. Они противостоят тому, кого ниспослал Всевышний Аллах. Они считают свои действия служением священному Корану. В Пакистане время от времени у так называемых богословов проявляется страстное религиозное рвение. В целях обретения дешевого авторитета к ним присоединяются политики и государственные деятели. Они мучают мусульман Ахмади, предъявляя им различные обвинения. В последнее время они все больше ложно обвиняют мусульман Ахмади, упаси Аллах, в оскорблении священного Корана. Пусть Всевышний Аллах убережет нас от их зла.
Пусть Всевышний Аллах облегчит положение и как можно скорее освободит тех мусульман Ахмади, которые в настоящее время безвинно сидят в тюрьмах. Одним словом, как я уже сказал, в настоящую эпоху только посредством учения обетованного Мессии мир ему можно обрести знания священного Корана, и только Ахмадийская мусульманская община осуществляет это дело по всему миру. Сегодня я обращу ваше внимание на величие, важность и статус священного Корана в свете писаний Хазрата обетованного Мессии мир ему. Эти его писания являются средством обретения глубоких знаний. Относительно совершенства учений священного Корана, Хазрат обетованный Мессия мир ему в одном месте изрек: «Я глубоко убежден в том, что священный Коран является совершенным учением, и нет никакой истины, которой не было бы в нем». Всевышний Аллах изрекает: «И не спасла ли мы тебе книгу, как разъяснение всякой вещи?» Далее Всевышний Аллах изрекает: «Мы ничего не упустили в книге». Вместе с этим я также убежден в том, что выводы и заключения по всем религиозным вопросам, а также совокупность достоверных тонкостей священного Корана по воле Всевышнего Аллаха не являются прерогативой каждого муджтахида и муллы. Не каждый обладает талантом, чтобы глубоко толковать священный Коран и извлекать из него жемчужины глубоких мудростей. Напротив, это особенное деяние тех, кто является обладателем Божьего откровения на стезе пророчества или по причине их наибольшего приближения ко Всевышнему Аллаху. Одним словом, те, кто не являются обладателями откровений, не могут делать выводы и заключения на основании священного Корана. Для них существует очень простой способ, чтобы без какого-либо стремления делать выводы и заключения на основании священного Корана. Они без сомнений и промедления должны принять все учения, которые были обретены ими посредством наследственной и практической сунны. Существует множество людей, которые не обладают такими качествами. Всевышний Аллах не дал им столько знаний. Они должны следовать толкованию тех имамов и толкователей, которые были богобоязненными. Они должны следовать за учением священного Корана настолько, насколько они могут понять его. Нельзя касаться неправильных концепций. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: «Те, кто обладает светом откровения, входят в группу очищенных людей». Это, несомненно, является обычаем Всевышнего Аллаха, который время от времени раскрывает для них тайные знания священного Корана. Всевышний Аллах раскрывает глубокие знания священного Корана для особых людей. Всевышний Аллах убеждает их в том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не принес никакого лишнего учения. Некоторые люди говорят, что в хадисе написано то или это, однако, когда Всевышний Аллах одарит их умением и глубоким знанием, они поймут, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не говорил ничего, чего не было в священном Коране. Напротив, достоверные хадисы разъясняют священный Коран. Таким образом, им открываются чудеса священного Корана.
Некоторые хадисы указывают на толкование священного Корана. Таким образом, им открывается смысл священного Корана и истина его ясных аятов. Всевышний Аллах изрекает, что нет ничего вне священного Корана. В настоящую эпоху Всевышний Аллах ниспослал Хазрата обетованного Мессию мир ему для распространения учения и глубокого знания священного Корана. Священный Коран является самым первым средством наставления. Обетованный Мессия мир ему сказал: «Я утверждаю, что Бог промыслил 3 вещи для вашего наставления. Самой главной из них является священный Коран, который устанавливает единство Бога, Его величие и могущество и разрешает все пункты противоречий между иудеями и христианами». Далее Коран запрещает вам поклоняться чему бы то ни было помимо Аллаха, ни человеку, ни зверю, ни солнцу, ни луне, ни любому иному небесному телу, ни материальным средствам, ни самим себе. Так что остерегайтесь и не предпринимайте ни малейшего шага, противоречащего священному Корану. Я говорю вам истину. Тот, кто пренебрегает даже одной малейшей из 7 сотен заповедей священной книги, сам закрывает для себя двери спасения. Пути истинного и совершенного спасения были открыты только священным Кораном, все остальные книги были всего лишь его тенями. Поэтому вы должны изучать это священное писание с предельным вниманием и глубочайшим осмыслением. И вы должны любить его так, как не любили ничего другого. Ибо воистину, как явил мне Бог, все самое хорошее в священном Коране. Все, что может быть названо хорошим, содержится в нем, и такова истина. Очень жаль тех людей, которые отдают предпочтение не ему, а какой-то другой вещи. Источник всякого вашего успеха, благополучия и спасения содержится в священном Коране. Нет ни одной даже самой малой духовной потребности, которую бы не смогла удовлетворить эта священная книга. Свидетелем истинности или ложности вашей веры в день суда будет священный Коран. И кроме этой книги под небесами нет никакой другой книги, которая могла бы вас наставить. Разве может что-либо добавить в священный Коран тот, кто учит своих последователей такому учению? Так что обвиняющие должны хоть немного подумать. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: «Бог оказал вам большую милость тем, что Он даровал вам такую книгу, как Коран. Воистину, я утверждаю, что если бы эта книга, явленная вам, была возвещена христианам, то они не погибли бы. Если бы эта милость и наставление, дарованное вам, было бы даровано иудеям вместо Торы, то некоторые секты из них не стали бы отрицающими судный час. Так что цените эту великую милость, которая вам дарована. Это драгоценная милость и великое сокровище. Если бы не был явлен священный Коран, то весь мир представлял бы собой не более чем нечистый сгусток плоти. Коран является той книгой, по сравнению с которой все другие наставления не имеют совершенно никакой значимости. Евангелие было открыто Святым Духом, который явился в образе голубя, существа настолько слабого и хрупкого, что на него могла охотиться кошка. Как говорят, Святой Дух пришел к Иисусу в виде голубя. Таким образом, христиане день за днем погружались в яму слабости, и в них не осталось и следа духовности. Сегодняшняя статистика показывает, что большинство христиан отказываются от христианства, поскольку не обретают духовности. Существуют несчастные мусульмане, которые не следуют учению священного Корана и, как следствие, не обретают пользу от его духовности.
Они отказываются от того, кого Всевышний Аллах не спаслал для распространения глубоких знаний священного Корана. फरमाया कि ये तो कमजोर परिंदा है जिसको बिल्ली भी पकड़ सकती है। इसीलिए ईसाई दिन ब दिन कमजोरी के गड्ढे में पड़ते गए और रूहानियत इनमें बाकी न रही। और अब तो ये हाल है Далее обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Весь фундамент их веры покоится на голубе, в то время как Святой Дух Корана явился в таком великолепном виде, что наполнил своей сущностью всю землю и небеса. Может ли голубь сравниться с этим великим проявлением, упомянутым в Священном Коране? Коран может очистить человека в течение недели, если при этом не предпринимаются никакие попытки духовно отстраниться от него. Коран может сделать вас подобными пророкам, если вы сами не будете стремиться ускользнуть от него. То есть, если человек полностью следует учению Священного Корана, каждому ему повелению, то он может стать наследником света пророков. Это наивысший статус, который может обрести человек посредством благословения Священного Корана». जिसका कुरान शरीफ में भी जिक्र है। कुरान एक हफ्ते में इंसान को पाक कर सकता है अगर सही तरह इस पर अमल किया जाए उनके हुक्मों पर। तो एक हफ्ते Далее обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Какое другое писание, помимо Корана, с самого начала дает надежду своим читателям и учит молитве? Веди нас путем прямым, путем тех, которых осенил ты благодатью, пророков, посланников, правдивых, сидикин, мучеников, шухада и праведных, саалихин. Так что наберитесь мужества и не отвергайте призыва Корана, ибо он желает даровать вам такие благословения, какие были даны тем, кто был прежде вас». पढ़ने वालों को ये दुआ सिखलाई और ये उम्मीद दी कि ए दिन सिरातुल मुस्तकीम। Вторым средством наставления после священного Корана является сунна посланника Аллаха Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха. Третьим средством наставления являются хадисы, при условии, что они не противоречат священному Корану и сунне посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поскольку хадисы были собраны через 100 с лишним лет после смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Давая наставления относительно уважения и почитания священного Корана, обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Людям, почитающим Коран, будет оказана честь на небесах». Далее обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Не оставляйте Корана подобно ненужной вещи, ибо в нем заключена ваша жизнь. Людям, почитающим Коран, будет оказана честь на небесах. Людям, отдающим предпочтение Корану перед любым хадисом и любым высказыванием, окажут предпочтение на небесах. Для человечества нет на земле никакой другой книги, кроме Корана, и для всех людей теперь нет другого пророка и заступника, кроме Мухаммада избранника, мир ему и благословение Аллаха. Поэтому вы должны стремиться прививать истинную любовь к этому великому и прекрасному пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и никоим образом не ставить никого выше него, для того, чтобы на небе вы были причислены к тем, кто обрел спасение. Помните, что спасение – это не то, что будет явлено лишь после смерти. На самом деле, подлинным спасением является то, что являет свой свет уже в этом мире. Свежий пример этого мы недавно видели в Буркина-Фасо в лице наших братьев-мучеников. Далее обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Кто же обретает спасение? Тот, кто убежденно верит, что Бог есть истина, и что Мухаммад, избранник, мир ему и благословение Аллаха, является заступником всех творений перед Богом, что под небесным сводом нет равного ему посланника и нет никакой книги, равной Корану. И Бог не пожелал, чтобы кто-то другой жил вечно, но этот благородный пророк, мир ему и благословение Аллаха, будет жить вечно».
В ответ на обвинение нас в том, что мы, упаси Аллаха, оскорбляем посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обетованный Мессия, мир ему, отверг это обвинение и сказал о Священном Коране, что Священный Коран является печатью всех книг. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрек об этом. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, является печатью пророков, а Священный Коран – печатью всех книг. Сейчас уже больше не может быть никакого другого намаза и никакой другой калимы. Все, о чем говорил посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он проявил на деле. Теперь уже нельзя обрести спасение, оставив Священный Коран. Тот, кто оставит его, попадет в ад. В этом и состоит наша религия и верование. Однако, наряду с этим, следует также помнить о том, что дверь откровений для этой уммы остается открытой, и дверь эта является постоянно живым свидетельством истинности Священного Корана и истинности посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Для этого Всевышний Аллах научил молитве, содержащейся в суре Аль-Фатиха: «Веди нас путем прямым, путем тех, которых осенил Ты благодатью». В этих аятах сообщается о том, как обрести совершенство пророков, и естественно, что совершенство, обретенное пророками, является совершенством Божьей мудрости, и благо это было получено ими посредством откровений и диалога со Всевышним Аллахом. Вы тоже должны стремиться к этому. Следовательно, полагать, что Священный Коран наставляет возносить эту молитву бесплодно, или то, что благо это не может быть обретено ни одним человеком из умы, и двери его закрылись до наступления судного дня, является ошибкой. Теперь скажите, будет ли это оскорблением ислама и посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, или это будет способствовать возвеличиванию их достоинств? Я говорю истину, что человек, являющийся носителем такого рода верования, порочит ислам и не понимает всей сути шариата. Одна из целей ислама заключается в том, чтобы научить человека признавать Всевышнего Аллаха единым и не имеющим сотоварищей не только на словах, но и на практике. Чтобы он не верил в воображаемый рай и ад и получил правильное представление о рае еще в этой жизни и обрел спасение от грехов, в которые погружены люди с диким нравом. Это было и остается великой целью человека, целью настолько священной и чистой, что никакой другой народ не может представить прецедента и примера этого в своей религии. Сказать может каждый, но вот кто может проявить это? Одним словом, сегодня всем последователям обетованного Мессии, мир ему, необходимо обрести такой уровень. Нужно сказать людям и тем, кто обвиняет нас в неверии, что мусульмане Ахмади не просто пересказывают древние предания, а напротив, они до сегодняшнего дня глубоко верят в живую книгу и в живого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Они верят, что Всевышний Аллах не спошлет им благословения, и они верят, что Всевышний Аллах говорит и сегодня. Далее обетованный Мессия, мир ему, изрек: Всевышний Аллах даровал нам пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который является печатью верующих, печатью святых, печатью пророков. Так же, как и книга, ниспосланная ему, является сборником и печатью всех книг, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является печатью пророков, и на нем завершилась вереница пророчеств. Но это пророчество не закончилось подобно смерти человека через удушение. Такой конец не заслуживает похвалы.
Напротив, окончание пророчества на посланнике Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, означает, что на его сущности завершилось совершенство всех пророчеств. То есть все совершенства, которые различными путями были дарованы всем пророкам, начиная с Адама и до Мессии, сына Марии, мир им, были соединены в посланнике Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. И так он естественным образом стал печатью всех пророков. Также и все учения, знания и мудрость, существующие в различных Божьих писаниях, были объединены в Священном Коране, и таким образом Священный Коран стал печатью всех книг. तो ये नबूवत इस तरह पर ख़त्म नहीं हुई जैसे कोई गला घूंट कर ख़त्म कर दे। ऐसा ख़त्म काबिल फ़ख्र नहीं होता। Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрек: слова Хатаман Набиин, печать пророков, которые сказаны о посланнике Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сами по себе требуют, и естественным образом в этих словах содержится понимание того, что та книга, которая была ниспослана посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, должна являться печатью всех книг. В ней должны содержаться все совершенства, и эти совершенства действительно в ней содержатся. Потому что для ниспослания Божьего Слова существует общее правило и принцип, что чем большей святой силой и духовным совершенством обладает человек, которому оно ниспосылается, тем большая сила и величие содержится в словах, ниспосылаемых ему Богом. Святая сила и духовное совершенство посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, было на высочайшем уровне, выше которого никогда не было ни у какого человека и не будет в будущем. Кроме этого, упаси Аллах, нас обвиняет в том, что мы ставим Хазрата обетованного Мессию, мир ему, выше посланника Аллаха Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха. Но после таких слов Хазрата обетованного Мессии, мир ему, ни одному разумному и справедливому человеку будет не по нраву обвинять мусульмана Ахмади в оскорблении посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрекает: поэтому Священный Коран тоже по сравнению со всеми прежними книгами и писаниями находится на той высочайшей ступени и том высочайшем месте, которого не достигла никакая книга, потому что способности и святая сила посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, достигли самого высокого уровня. И все степени совершенства достигли своего завершения в нем, и он достиг высочайшей степени духовности. И Священный Коран, который ниспослан ему, является достигшим совершенства, и так же, как на нем завершены совершенства пророческой миссии, на совершенном Коране завершено чудо ниспослания Слова Божьего, и таким образом он, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стал печатью пророков, а его книга – печатью книг. Все, какие только возможные степени и основания для того, чтобы называться чудом Слова Божьего, достигли самого высокого уровня в его книге, Священном Коране. Будь ли это в отношении ясного изложения и красноречия, будь ли это в отношении порядка расположения тем, будь ли это в отношении изложенного в нем учения, будь ли это в отношении совершенства его учения, будь ли это в отношении результатов этого учения. Одним словом, под каким бы углом зрения мы ни посмотрели, для нас будут очевидны совершенства Священного Корана, и этим подтверждается его чудо. Это и является причиной того, что Священный Коран не требует показать пример какого-то особенного дела, напротив, он требует показать пример, подобный ему.
То есть в каком бы аспекте вы не хотели состязаться с ним, состязайтесь. Будь ли это в отношении ясности изложения и красноречия, будь ли это в отношении смыслов и значений, будь ли это в отношении учения, будь ли это в отношении тех предсказаний и тайн, которые содержатся в Священном Коране. То есть под каким бы углом зрения вы ни посмотрели, все это является чудом. На одном из собраний Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Не следует забывать того, что Священный Коран не является сборником преданий. Те, кто по своему недоразумению и сокрытию истины утверждает, что Священный Коран является сборником преданий, не обрели части той природы, которая признает истину. Иначе эта священная книга не превратила бы все предыдущие предания в философию. Эта великая благодать Священного Корана ставит его выше всех других книг и пророков. Иначе сегодня все смеялись бы над этим преданием. Милость Всевышнего Аллаха заключается и в том, что в настоящую эпоху развивается знание о сути вещей. Также Всевышний Аллах в настоящую эпоху установил цепочку развития небесных знаний и раскрытия истинной сути вещей. Все эти вещи в эпоху невежества считались обыкновенными преданиями, и наука насмехалась над ними, однако Священный Коран представил их в виде глубокой философии. Появляются профессионалы в различных науках, они проводят исследования, и они делают это благодаря учениям Священного Корана. Хазрат Обетованный Мессия мир ему применил науку и религию. Мусульмане должны благодарить Всевышнего Аллаха за то, что Всевышний Аллах, согласно своему обещанию, ниспослал в настоящую эпоху посланника, который раскрыл перед людьми истинное учение Священного Корана и который удалил все невежественные обвинения в отношении учения ислама. О том, насколько важно верить и следовать Священному Корану, а также считать его частью своей веры, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: «Я считаю неверием даже незначительное отступление от подчинения Священному Корану и посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Моя вера заключается в том, что тот, кто хоть немного отступит от Священного Корана, является обитателем ада». Я очень ясно говорил об этом не только в своих речах, но и писал об этом в почти 50 своих книгах. Я думаю об этом и днем, и ночью. Наши противники, слыша от нас что-либо, сразу выносят фетвы о нашем неверии. Было бы справедливо, если бы они боялись Всевышнего Аллаха и спрашивали нас, говорили мы так или нет. Если мы и говорили, и они считали, что наши слова противоречат исламу, просили ли они нас разъяснить им? Однако они не поступали так. Они вообще не обращают на это внимания и готовы только выносить фетвы о нашем неверии. Одним словом, все, о чем мы говорили согласно учению ислама и священного Корана. Это и есть наша вера, и мы поступаем согласно ей. Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: «Закон могущества и священного Корана совпадают друг с другом. Единственное чистое и совершенное учение – это учение священного Корана, который питает все человеческие способности. Оно не акцентирует внимание на каком-то одном аспекте. Скорее, оно учит разумному применению как прощению, так и обличению. Воистину, Священный Коран является отражением божественного закона природы, который мы наблюдаем вокруг, повсюду нас. Само собой разумеется, что между Словом Божьим и его деянием должна быть гармония. Деяние Бога, каким мы видим его в этом мире, обязательно должно быть основой для Слова Божьего, содержащегося в его истинной книге, а не так, чтобы его деяние указывало на одно, а его слово на другое.
Что касается его деяний, то мы замечаем, что прощение ни в коем случае не является обычаем, и что он также налагает на беззаконников различные виды наказаний, которые упоминались также и в более ранних священных писаниях. Наш Бог не только снисходителен, но и очень суров в своем гневе. Следовательно, истинная книга – это та, которая соответствует его закону природы, а истинное Слово Божье – это то, что не противоречит его деянию. Мы никогда не наблюдали, чтобы Бог по отношению к своим созданиям был постоянно снисходителен и прощал, и никогда не наказывал их. Даже сегодня Бог посредством меня предостерег нечестивых людей и сообщил о мощном и ужасном землетрясении, которое уничтожит их. Эти слова были сказаны Хазратом Обетованным Мессией в его пророчестве относительно землетрясения. Далее Обетованный Мессия мир ему изрек: Священный Коран – единственная книга в мире, которая показала, что Бог и Его качества находятся в соответствии с тем же законом природы, который является результатом Божьего деяния в этом мире и запечатлен в человеческой природе и совести. Бог христиан ограничен листами современного Евангелия, и любой, до кого не дошло Евангелие, остается в неведении о нем. Но ни один мыслящий человек не может не знать о Боге, представленном Священным Кораном. Истинный Бог – это тот, кто был представлен Кораном и засвидетельствован человеческой природой, а также законом природы. Последователь любой религии и даже атеисты, увидев то, как сотворен этот мир, хотя немного, но верят в существование Бога. Большинство из них верят в Бога согласно своей религии по традиции. Далее Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Истинная религия – это та, которая свидетельствует о том, что Бог слышит и говорит даже в этот век. В истинной религии сам Бог сообщает о своем существовании посредством своей речи и обещания. Осознание Бога – это не что-то легкое, и не мудрецам и философам этого мира пытаться найти Его. Изучение небес и земли может доказать только то, что у этой высокоупорядоченной Вселенной должен быть Создатель, но это не может доказать, что Он действительно существует. И разница между «должен быть» и «есть» совершенно очевидна. Священный Коран – единственная книга, которая доказывает, что существование Бога является фактом. Это не только означает признание Бога, но и фактически открывает Его нам. Нет другой книги под небесным сводом, которая представляла бы доказательство существования этой скрытой сущности. В Священном Коране существует доказательство существования сущности Всевышнего Аллаха. Доказывая верховенство Священного Корана над Евангелием и другими религиозными книгами, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: одним словом, Священный Коран является совершенным и живым чудом. Чудо слова никогда не устаревает и не уничтожается. Если вы желаете увидеть сегодня чудо пророка Моисея, то где оно? Разве иудеи сегодня обладают его посохом? Обладает ли он силой превратиться в змею и так далее? Одним словом, чудеса всех пророков закончились вместе с ними. Однако чудеса нашего посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, всегда свежие и живые. То, что его чудеса живы и не коснулись смерти, доказывает вечность посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Истинной жизнью является та жизнь, которая была дарована ему. Она не дарована никому, кроме него. Его учение вечно, ибо сегодня оно содержит в себе плоды и благословения, так же, как и 13 веков назад.
Сегодня перед нами нет ни одного учения, следуя которому кто-то мог бы притязать на то, что он обрел от него плоды благословения и процветания и стал знамением Всевышнего Аллаха. Однако, по милости Всевышнего Аллаха, мы сегодня находим пример благословения и плоды учения Священного Корана. Сегодня мы находим все плоды процветания, которые даруются нам по причине истинного подчинения посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Одним словом, Всевышний Аллах установил это движение для того, чтобы оно стало живым свидетелем истинности ислама и доказало то, что благословение и процветание, которые были проявлены 13 веков назад, проявляются и сегодня, благодаря совершенному следованию за посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Одним словом, сегодня уже проявлены сотни таких знамений. Таким образом, до сегодняшнего дня исполнились сотни тысяч знамений, которые в своих книгах описывал Хазрат Обетованный Мессия, мир ему. Почти ежедневно в общине свидетельствуют о том, как эти пророчества, согласно словам обетованного Мессии, мир ему, исполняются. Далее, в связи с этим, Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Мы бросили вызов представителю каждого народа и каждой религии. Пусть он противостоит нам и проявит знамение истинности своей религии». Однако не нашлось ни одного человека, который смог бы проявить практический пример истинности своей религии. Мы верим в то, что Слово Всевышнего Аллаха является совершенным знамением. Наша убежденность и притязание состоит в том, что ни одна книга не в состоянии противостоять Слову Всевышнего Аллаха. Опираясь на свое знание, я хочу сказать, что любой аспект Священного Корана на своем месте является знамением Всевышнего Аллаха. Например, посмотрите на его учение, и вы увидите в нем великолепное знамение. Оно действительно является великолепным знамением. Оно содержит в себе мудрую систему и соответствует человеческой природе. Другие учения не могут сравниться с ним. Учение Священного Корана является завершением и окончанием всех предыдущих учений. Сегодня я возьму в качестве примера один из аспектов и докажу, что учение Священного Корана есть наивысшее учение. Оно является чудом. К примеру, учение Торы было полностью сконцентрировано на возмездии и мести. Можно сказать, что это было требованием того времени. Тем не менее, оно было полностью сконцентрировано на мести. Например, в ней сказано «око за око, зуб за зуб». В противоположность этому учение Евангелия было полностью сконцентрировано на прощении, терпении и снисходительности до такой степени, что в нем было сказано: «Если тебя ударят по правой щеке, подставь левую». Если кто-то заставляет тебя нести его груз 3 километра, пройди с ним путь в 6 километров. Если кто-то отнимет у тебя верхнюю одежду, не препятствуй ему отнять у тебя нижнее белье. В каждой главе Торы и Евангелия вы найдете чрезмерную строгость и чрезмерную мягкость. Однако Священный Коран дает мудрое учение о золотой середине для каждого случая жизни. Изучите любой аспект Священного Корана, и вам станет ясно, что он учит поступать разумно. Хотя мы признаем, что цель учения всех книг одинакова, однако никто не может отрицать того, что Тора и Евангелие избрали только один аспект. Учение, соответствующее человеческой природе, было явлено только в Священном Коране. Будет неправильным утверждение о том, что учение Торы пришло не от Бога по причине того, что в ней есть жестокость. Истина заключается в том, что это учение было необходимо согласно потребностям того времени.
Закон Евангелия и Торы был ниспослан для определенного места, и поэтому в их учении не были учтены все аспекты. Поскольку учение Священного Корана предназначалось для всего мира и всего человечества, оно было положено на то место, которое соответствовало правильным требованиям человеческой природы. Это и есть мудрость, ибо мудрость означает поставить вещь на свое место. Этой мудрости научил нас Священный Коран. Утверждается, что Тора концентрирует наше внимание на чрезмерной строгости. Она увеличивает силу нашего возмездия. Напротив, Евангелие призывает нас к безрассудному прощению. Однако Священный Коран оставил все эти аспекты и принес истинное учение. В Священном Коране изрекается: «И воздаяние за зло – зло, подобное ему, но тот, кто простит и улучшит, то награда его на Аллахе». Хазрат обетованный Мессия мир ему с большой храбростью и знамениями утвердил верховенство Священного Корана над всеми религиями еще в то время, когда власть в этой стране принадлежала англичанам. Церкви в те времена были мощнее, однако он не побоялся этого и, сделав вызов, доказал величие Священного Корана. Поскольку он был тем посланником Всевышнего Аллаха, кого Всевышний Аллах не спаслал в эту последнюю эпоху, в качестве преданного слуги посланника Аллаха Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, с целью распространения учений ислама. И сегодня мы видим, как Ахмадийская мусульманская община распространяет литературу с учением ислама по всему миру. В свою очередь, наши противники обвиняют мусульман Ахмади, упаси Аллах, в том, что мы оскорбляем и изменяем Священный Коран. О необходимости и важности Священного Корана Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: «Еще одним большим доказательством необходимости существования Священного Корана является то, что все прежние священные книги, начиная с книги пророка Мусы мир ему, от Торы до Евангелия, были обращены к сынам Израиля. И они открыто и ясно говорят, что их наставления не предназначены для блага всех людей, а ограничиваются сынами Израиля. В то время как целью Священного Корана является улучшение и исправление всего мира. И он открыто и ясно говорит, что его учение не обращено к какому-то одному особенному народу, а он ниспослан Богом для всего человечества и всех людей, и его целью является исправление и улучшение каждого человека. Одним словом, между обращением учения Торы и учения Священного Корана существует большая разница. Например, Тора утверждает: «Не проливайте кровь», и Священный Коран тоже утверждает о запрете на пролитие крови. На первый взгляд кажется, что это повторение повелений, которое уже было в Торе. Однако на самом деле это не повтор. Напротив, в Торе это повеление было связано только с сыновьями Израиля, и только им было запрещено проливать кровь. Тора не касается других людей. Однако повеление Священного Корана связано со всем человечеством. Священный Коран запрещает проливать кровь всем. Также цель повелений Священного Корана состоит в исправлении всех людей. Цель Торы ограничена только сыновьями Израиля. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: «Католические священники абсолютно ошибаются в своих утверждениях о том, что Священный Коран не принес ничего нового и в нем нет ничего нового относительно единства Бога и Его повелений, чего не было бы в Торе. Незнающий человек, прочитав Тору, сначала может впасть в заблуждение о том, что Тора тоже содержит в себе учение о единстве Бога, и в ней тоже упоминается повеление поклонения Богу и выполнять обязанности по отношению к людям. Он может задаться вопросом, что нового сообщено нам в Священном Коране по сравнению с Торой.
Так может заблуждаться только тот человек, который никогда не размышлял над Божьей книгой, священным Кораном. Да будет известно всем, что большая часть священного Корана связана с Богом и содержит в себе такие знания о Боге, даже следы которых невозможно найти в Торе. Так, например, в Торе нигде не упоминается о степенях, уровнях единобожия. Коран сообщает нам, что единобожие означает не только на поклонение идолам, людям, животным и небесным телам и дьяволам, а более того, существует 3 уровня понимания единобожия. Первый для обычных людей, которые хотят спастись от Божьего гнева. Второй уровень понимания единобожия свойственен особенным людям, то есть тем людям, которые хотят приблизиться к Богу больше, чем обычные люди. Третьего уровня понимания единобожия достигают избранные люди, которые хотят достигнуть уровня совершенного приближения к Всевышнему Богу. Первый уровень понимания единобожия означает не поклоняться никому, кроме Всевышнего Аллаха, и отстранение от поклонения каждой небесной или земной вещи, имеющей какие-либо ограничения и являющейся сотворенной. Второй уровень понимания единобожия заключается в том, чтобы считать Всевышнего Бога, оказывающим влияние на наши дела и дела всех других людей, и не возлагать на какие-то средства такие большие надежды, чтобы считать их равными Всевышнему Богу. То есть это означает, например, не говорить: «Если бы не было Зайда, то я не получил бы такого убытка», или «Если бы не было Бакра, то я бы погиб». Если эти слова произнесены, считая, что это действительно произошло только из-за Зайда или Бакра, то это тоже является многобожием. Третий уровень понимания единобожия заключается в том, что ради любви ко Всевышнему Богу человек отказывается от своих личных целей и растворяет свою сущность в Его величии. Можно ли найти такое понимание единобожия в Торе? В Торе не говорится также о рае и аде. В ней, может быть, содержатся только какие-то намеки о них. В Торе не говорится также подробно о совершенных качествах Всевышнего Бога. Если бы в Торе была такая же сура, как в Священном Коране, скажи: «Он Аллах единый, Аллах неизменный, вечный, Он не родил и не рожден Он, и нет никого равного Ему». Сура Аль-Ихлас, то, возможно, христиане не поклонялись тому, что сотворено Богом. Тора также не рассказывает подробно о необходимости выполнения людьми их обязанностей по отношению к Богу и по отношению к людям, в то время как Священный Коран изрекает: «Воистину Аллах повелевает вершить справедливость и благодеяние и одаривать людей как близких». Таким образом, Бог приказывает совершать справедливость, затем делать благодеяние и, более того, служить людям так, как вы служите своим близким. Чувство служения людям должно быть естественным, а не являться просто одолжением. Вы должны это делать так, как это делает мать по отношению к своим детям, проявляя к ним чувство любви и нежности. В Торе не приводится также убедительных и разумных доводов и доказательств сотворения Бога, Его единства и Его совершенных качеств, в то время как Священный Коран привел разумные доводы и доказательства всех этих основ веры в Бога и доказал важность и необходимость откровений и пророчества. И он легко разрешил все споры и сделал легким понимание сути всех вещей для людей, ищущих истину. И все эти доказательства настолько полны и совершенны, что никто не может привести какие-то аргументы и доказательства существования Всевышнего Аллаха, которых не было в Священном Коране. Еще одним большим доказательством необходимости существования Священного Корана является то, что все прежние священные книги, от Торы до Евангелия, были обращены к сынам Израиля, и они открыто и ясно говорят, что их наставления не предназначены для блага всех людей, а ограничиваются только сынами Израиля, в то время как целью Священного Корана является улучшение и исправление всего мира, и он открыто и ясно говорит о том, что его учение не обращено к какому-то одному особенному народу, и он ниспослан Богом для всего человечества и всех людей, и его целью является исправление и улучшение каждого человека.
Относительно благословения, величия, статуса и верховенства Священного Корана есть много других материалов, о которых, иншаллах, я расскажу в будущем. कुरान करीम के फ़ज़ाइल और मुकाम और मर्तबा और बरतरी और भी मुख्तलिफ हवाले हैं जो इंशाअल्लाह आइंदा बयान होंगे कभी। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.